Ну вот здесь приемная Третьяков Дмитрий Валентинович Сопига 1 аварийно-диспетчерская служба. Здесь у него где-то есть приемная. Сегодня второй четверг, повторяю, 9 число апреля месяца. Время, время, время 16.34. Обычно он должен принимать, судя по тому, что я записал, с 16 до 18. То есть его нету. Это вот в таком месте, уютно-неуютном. Сейчас я снаружи еще покажу. Здесь это находится, въезд с улицы Шевченко возле Надробанка. Не на камеру работники здешние сказали, что очень давно его не видели, не знают, кто он, что он, как и почему. Вот так работают наши депутаты.